Здравствуйте! В эфире обзор чрезвычайных происшествий. В студии Юрий Осипов. Выжившего при крушении вертолета «Робинсон» в Якутии мужчину доставили в село Хану. Он передвигается сам. Состояние мужчины удовлетворительное. Пилот вертолета Александр Новосельцев родом из Среднеколымского района. Он является предпринимателем. 29 сентября он вылетел из Среднеколымска в поселок Уснера Аймиконского района. Пилот совершил аварийную посадку в Момском районе 29 сентября, когда летел из Среднеколымска в Уснеру. Все эти дни спасатели не могли добраться до пилота из-за плохих погодных условий. 5 часов местного времени приземлился в селе Хану вертолет спасателей, где успешно привезли пострадавшего. Но пострадавший самостоятельно ходит, говорит, все нормально, состояние удовлетворительное. Сейчас он осматривает врач его. Тем временем Межгосударственный авиационный комитет сформировал комиссию по расследованию жесткой посадки вертолета «Робинсон» в Якутии. По информации комитета, комиссия по расследованию авиационного происшествия уже приступила к работе. По предварительным данным, борт принадлежит вертолетному клубу «Солнечный» в Воронеже. Водолазы ищут двух пропавших мужчин в Алданском районе. Служба спасения сообщила, что двое мужчин пропали без вести рядом с городом Томмот. По предварительной информации, они пропали в результате несчастного случая на воде. К поисковой операции привлекли водолазов. Обстоятельства происшествия выясняются. Двое мужчин пропали в Амгинском районе. По предварительной информации, произошел несчастный случай. Лодка перевернулась на реке. Трагедия произошла около 19 часов 2 октября в селе Покровка Амгинского района в местности Медведка на реке Амга. По предварительным данным установлено, что не справившись с управлением, один из них упал в воду. Второй прыгнул за ним, пытаясь помочь, но не смог. Труп одного из них нашли и вытащили из воды. Местонахождение второго не установлено. Поиски продолжаются. В Якутске арестовали мужчину, подозреваемого в изнасиловании. 1 октября 2018 года около 23 часов девушка возвращалась домой от подруги. Когда она следовала мимо дома номер 50 по улице Дзержинского, на нее напал неизвестный мужчина. Несколько раз ударил по лицу и, угрожая убийством, оттащил в безлюдное место, где совершил изнасилование. В момент нападения девушка разговаривала по телефону с подругой и успела сообщить ей о преступлении. Подруга потерпевшей обратилась в полицию. Подозреваемый был задержан в течение 20 минут после совершения преступления. Пострадавшую девушку доставили в медучреждение, где ей оказали оперативную хирургическую помощь. Позже она сообщила о том, что злоумышленник похитил у нее сумку с личными вещами. По данному факту возбуждено уголовное дело о разбойном нападении, которое соединено в одно производство с уголовным делом о преступлении против половой неприкосновенности. Подозреваемый задержан и помещен в изолятор временного содержания. Готовятся материалы для внесения в суд ходатайства об избрании в отношении него меры пресечения в виде заключения под стражу. Расследование продолжается. По социальным сетям и мессенджерам распространяется информация о скончавшемся человеке из Якутии в результате отравления арбузом. Однако причина смерти мужчины 1950 года рождения другая. По социальным сетям распространяется информация о человеке, скончавшемся в результате отравления арбузом. Никто от отравления не умирал. Смертью является другая причина, которая будет известна окончательно позднее. Минздрав призывает не верить недостоверным информациям, которые распространяются в социальных сетях и мессенджерах. 50-летнего убийцу, который сжег труп в печи, приговорили к 7 годам лишения свободы в колонии строгого режима. Прокуратура Мирного поддержала гособвинение по уголовному делу в отношении гражданина Республики Узбекистан, обвиняемого в совершении преступления. В марте 2018 года подсудимый, совершив убийство, пытался скрыть следы преступления. Но в результате оперативно-розыскных мероприятий его задержали в тот же день, где он и дал признательные показания. В ходе судебного разбирательства установлено, что в марте 2018 года к подсудимому в гости пришел потерпевший, находившийся в состоянии алкогольного опьянения, и стал выяснять отношения по поводу того, что он приревновал свою сожительницу к подсудимому. Между мужчинами возникла ссора, в результате которой подсудимый нанес один удар ногой в область шеи потерпевшего, отчего потерпевший скончался на месте происшествия. Убедившись в наступлении смерти потерпевшего, подсудимый взял тело потерпевшего и для сокрытия следов преступления засунул его в печь и сжег. С учетом мнения государственного обвинителя, подсудимому назначено наказание в виде 7 лет лишения свободы с отбыванием наказания в колонии строгого режима. В настоящее время приговор не вступил в законную силу и может быть обжалован сторонами.
13 человек погибли в результате мощного взрыва в Джалалабаде. Власти считают, что число жертв может вырасти. Подробности в репортаже наших коллег. Смертник взорвал себя во время предвыборного митинга в Джалалабаде в Афганистане. По официальным данным, 13 человек погибли, 30 пострадали. Власти признают, цифры не окончательные, число жертв может вырасти. Во время атаки на демонстрации собрались порядка 250 человек. Очевидцы рассказывают, что погибли по меньшей мере 30 из них. 20 октября Исламскую республику ждут парламентские выборы. Кампании начались в минувшую пятницу, и правительство страны предупредило, что стоит ждать атак экстремистов. Местные жители призывают власти уделять больше внимания охране политических акций. Мы хотим, чтобы правительство обеспечило безопасность кампаний кандидатов. Я также прошу кандидатов, если они не могут обеспечить безопасность митингов, не проводите их. Это приводит к смертям невинных. Многие из жителей Афганистана воспринимают грядущие парламентские выборы как проверку перед президентской гонкой в следующем году. Сможет ли правительство обеспечить должную безопасность? Это была рубрика «Чрезвычайные происшествия». Берегите себя.